Это была это сейчас третья попытка записать видео, но объясню, в чем суть. Помните, мы должны были найти, ну, сейчас, вот этот пузырь, да, пространственный пузырь, да. Вот, короче, я его нашел, но в тот момент не сохранился. Вот, и теперь я начинаю, ну, заново. Ну, типа, не с этого места, я уже, типа, ну, запрыгнул в него, заказать в такой комнатке с двумя учеными, которые дохлые. Не думайте, это не я их убил, они уже были такие. Вот, сейчас нам надо будет идти уже по заданию на янтарь, да, янтарь, короче. Я сейчас покажу, в чем прикол. Где этот пузырь находится, я сейчас вам покажу просто. Нам надо бежать сюда. Вроде. Да, и вот это место, вот оно. И вот здесь такой вид, вот как раз на это дерево. И вот тут этот пузырь будет. Сейчас мы его не видим, поэтому ничего никто не засыпал. Вот. Я думал, у меня, кстати, видео записывают, но оно получилось вообще, типа, не записалось даже. Ну как, записалось там 2-3 минуты, что ли. Вот. Ну, поэтому, я думаю, вот так вот покажу вам место, где этот пузырь будет находиться все-таки. Вот, но не буду как бы заново выполнять это задание, потому что мне хрени у меня нету. Это надо будет бежать мне от самого Лиманска, да, от самого вообще начала, чтобы как-нибудь, ну, дойти до этого места, чтобы вам все это показать. Поэтому, простите, но да, вот такие вот дела. Так, пойдем мы по по вот этой части дороги. Объясню почему. Я здесь уже, как сказал уже до этого, это третья попытка записать это видео. И вот я знаю, то, что нам надо бежать вот по этой дороге, по прямой, ну, никуда с ней не поворачивать. Я знаю, то, что сзади меня кровосос. 2 кровососа. Мне говорите, что они там. Я понимаю. Усосочи мозги сдают там, да. Усосочи-то плохо. Они немножко голубенькие, да. Пацанов любят. Ну, это тот выход, куда мы должны прийти. Сейчас восстановим дыхалку, чтобы убежать. Сразу говорю, убежать. Там будет свора собак. Я их один раз планировал уже эту операцию, как бы, ну, продумал ее, когда ходил. Если это мы там вышли. Да, мы вышли. Да, нам сейчас вот здесь по прямой и, короче, проспойлерю. Вот мы сейчас здесь выходим. Ничего не подозреваю, кстати, выходим. Сразу ничего не подозреваю. Ну, я знаю, что я уже знаю там, что будет, поэтому, ну, так, для вас. Там, когда мы выйдем, там будет стоянка. Ну, не стоянка, такая остановочка автобусная. Вот. И рядом с этой автобусной остановкой стая собак. Вот в чем самый главный прикол. Да. В каком-то там кровососе, еще кому. Стая собак. Просто. Что вы думали? Самое прикольное, короче, до записи этого видео, когда не удастся, вот, я пытался всячески добежать долго, добежал даже, ну, до этой базы небольшой. Вот, короче, будете, наверное, смеяться. Эти собаки, они просто до туда никогда не дойдут, вот, поверьте. Как бы вы их там не заманивали. Вот, они сейчас вот здесь будут, все. Они побегут до поворота. Сейчас я покажу, докуда именно на карте. Вот этот поворот перед блокпостом. Вот он как раз вот блокпост. Вот этот поворот. Вот они где-то вот тут будут тормозить. Все. Ну, тут,
Мы не достигаем, короче, зону, для, чтобы NPC. А они у нас... Вон. Сейчас мы себя спалим, короче. Хотя, ну, давайте попытаемся как-нибудь спалим так вот. Да, беспалим, ага. Лучше драп. Ты глянь, они не запалили. Так, собака. Иди-ка ты в жопу. Ладно, ясно, придется идти к нему. Ну, короче, здесь вот спокойно идем. Берем разворот и бежим. Все, лай, да, они за нами. Бежим, не останавливаемся, не оборачиваемся. Если их за нами нету, да только оборачиваемся. И на это жестоко, у нас гранат нет. Они близко. Подумайте о том, что они близко. Но мы их не видим. Почему я люблю бегать с собак? Потому что мы их почти не видим. Сейчас нам более-менее везет. Да, это я серьезно говорю, нам везет. Давай возьмем один потом. И это вроде у нас последний запаснейший представитель этого рода. Ну все, вроде. Так, у нас еще и поломка. В принципе, я не тороплюсь на Янов. Ой, на какой на Янов? На янтарь. Так. Это мы продадим. Труп нет. Где? Пошли пошла, зараза. Живучая, сволочь. Ну я живучий. Блин, просто так патронов все трачу. Я думаю, хоть как-то мы разживемся. Хотя, блин, все знают прекрасно, что тела монстров там... Ну, кому лучше отдавать? Подумайте сами, ученым, да? Вот. Тайник. Что повезет? Ну,
Ну, да, ученых ночь, знаете, как прикольно пилиться. Да, они переться. Будет очень прикольно ночь. А мы, наверное, лучше значем там удолго. Ну или дойдем до лесника. Ну то есть до начала долго дойдем до лесника, а потом продадим леснику. Ну, вы уже поняли, что нам не надо. Ну а потом уже потихоньку пойдем. Так сказать, пойдем. Побежим. До янтаря. Наверное, янтарь мы придем уже в следующей серии. Тут сейчас как раз до конца осталось 5 минут, а эти 5 минут мы тратим на то, чтобы добежать до... поспать, добежать до лесника. Вот. Тут сталкеры болтают, да. А, да, тут, помните, задание такое, в лиман сходить. За документы там еще зачем? Не пойдем. Вот я сразу говорю, мы туда не пойдем. Вороны точнят. Чего? Ага, знаешь, агрессивные такие, страшные. С клювами. Сейчас. Все, радиэйшена нет. Думаю, 6 часов до 6 поспим. Потом пойдем. К нашему дорогому леснику. А от лесника уже там до янтаря пытаемся. Так, фонарик. Да, я знаю, утром. Но фонарик это как бы самый главный такой козырь нашего ковера. Знаете что, давайте тогда сделаем таким образом. Сейчас в этой серии мы узнаем, сколько будет покупать это от части тел мутантов у нас этот лесник. А в следующей серии мы уже узнаем... В следующей серии мы начнем с того, как я уже дойду до перехода в рыжий... Ой, на янтарь. Вот, начнем оттуда. Все, наверное. Чтобы вам не смотреть, как я бегу от лесника до янтаря. Я понимаю, вам будет посмотреть это все, поэтому... Сзади собачки. Подлагивание. Вообще не вовремя. Иди, держись. Опять. Как бы хуёво. Извини за мат. У меня 99 патронов все. Понимаете, 99 патронов. Ну это что? Ну это 3 рожка. А на янтаре, поверьте, нам драться придется очень долго. Ну что ж, ладно, я тогда закончил с видео. Дойду, узнаю про цену нашего лесника. А начнем видео мы тогда, когда я уже... Ну, следующее видео начнем с того момента, когда я уже буду... Ну, дойду до перехода в
на янтарь. Новичков нынче как Ладно, собак всем не спасибо за видано. просмотр. С вами был я, Сережа. До встречи, всем удачи и всем пока.